Так, сегодня обзор у нас проточной сушарки Стелла. Немецкая сушарка. Мобильная, на колесах. Такие элеваторы у него стоят. Сверху на мотор с редуктором. Решета тут алюминиечная ржавейка. Даже не знаю. Щит управления, все стелла. Ну, такие щиток ну тут треба что там здесь идет получается э вентилятор это сама топка сама топка и сюда горелка вставляется всю дырку горелка в складе лежит риэло итальянская. тут немножко проблема у вентилятора отвалилась одна лопасть и дырку сделала. Все, мотор тоже стоит. Тут треба трошки сушарка нуждается в ремонте. Но такая, если ее сделать, то классная сушарка. За небольшие деньги. Вот, кстати, корыта. Это сзади ставляется. сюда самосвалом выгружаешь. Зерно, и оно подается в сушарку. Все оно, тому, с той стороны сзади в сушарку вставляется.